Далі в нашому ефірі черга країни онлайн. Наші колеги сьогодні розкажуть про новий літак флагмана українського авіаційного виробництва підприємства Антонов. Доброго ранку, це країна онлайн. На цьому тижні ми розповідаємо вам про українську авіацію. Сьогодні ми на найбільшому вітчизняному підприємстві Антонова, яке відоме на весь світ своїми транспортними літаками Анте імбрія Руслан. Сьогодні Антонівці покладають сподівання на свою нову розробку АН-178. Отож про особливості нового творіння Антонівців ми попросили. директора программы АН-178 Виктора Казурова. Пане Віктору, в чем вы родзинка нового літака? Вы знаете, я хочу рассказать вам по последнее творение нашего конструкторского бюро, нашего завода Антонова. Это самолет АН-178. Фирма Антонов всегда создает самые передовые самолеты. И вот за последние 4 года. Уже, как говорится, приступили к эксплуатации много гражданских самолетов, пассажирских. Но время требует обновления, требует новых самолетов, которые могут быстро доставить груз, как говорится, комфортно, перевести его с одного места в другое. Поэтому э, пришло время создать новый самолет на замену Ан-12. Это самолет Ан-178. В чем его изюминка? Его изюминка в том, что он сегодня соответствует самым последним требованиям и самым современным требованиям мировым по перевозке э, грузов, по обеспечению надежности, по обеспечению эксплуатационных характеристик. То есть этот самолет сегодня соответствует всем самым современным требованиям. Пан Виктор, сегодня вы створите первый экземпляр, который будет проходить э, летние выпробования. А чем можем мы заглянуть в первый и показать нашим глядачам в, в середине летах? Конечно мы можем подойти и посмотреть его, его состояние сегодня. Пожалуйста, я приглашаю вас. Okay. Ну, ну вот мы сейчас вот внутри самолета находимся. Это Вообще-то это кабина, кабина экипажа. Это самый главный сегодня, как говорится, центр управления самолетом, его безопасность. Значит, прежде всего кабина, она, вот я говорил вам о тех пассажирских самолетах, она сегодня использует весь опыт создания тех пассажирских самолетов. этом Миколаевич, сейчас да. многие компании ставят посиленные вымога экономичности для самолетов. Yeah. На сколько Ан-178 будет этим характеристикам этой потребности? своим экономическим характеристикам он, естественно, будет показывать самые высокие показатели. Но, во-первых, двигатели, которые установлены, имеют минимальное потребление топлива. Скорость у него будет э, оптимальная, она может быть до 80-50 километров. То есть сегодня. Значит, но ну, высота полета здесь может быть до 12 тысяч метров. Так что в зависимости от потребности он может летать, как говорится, я говорю, в любых местах. А что до возможности перевезения какие будут характеристики нового литока? ну здесь я предлагаю посмотреть Давайте. нашу транспортную кабину вот вот эта транспортная кабина вы видите насколько она обширна это Течение этой кабины, она вся будет свободна. Здесь не будет, как говорится, это сейчас идет монтаж, установка системы. А дальше здесь будет грузовой пол, вот он виден внизу. Так. И на этот пол можно будет установить любой груз. Ну и я хотел бы сказать, что он сегодня вот этот самолет садится как на подготовленный аэродром, это бетонные полосы там и так И также на грунтовые, то есть он может садиться на грунтовый аэродром там и эксплуатироваться практически во всех условиях, там, где другие самолеты не смогут сесть. Вот это его большая заслуга. дякую вам за рассказ и за экскурсию. Спасибо большое, что вы к нам пришли. Мы очень рады вас видеть. И я бы только с удовольствием вас пригласил на первый полет этого самолета, который будет в следующем году, в начале следующего года. Ну что ж, вашим да. запрошением. А нагадаю, мы сегодня были у первом экспериментальном литоку Ан-178 в новом детстве Антонова. А это была Краина онлайн, Краина такая, какая она есть. До наступных ключей.